200 молочно-белых и насыщенно-алых петуний сегодня украсили мемориальный комплекс в поселке Виноградный. Памятник с изображением 4 парящих журавлей и скульптуры советского солдата «Братская могила», в которой захоронены десятки станичников, воевавших в годы Великой Отечественной войны. Ну, в 3 ряда. Там в 3, а да и тут в 3. Распустившиеся петуньи привезли из интерната, расположенного в соседнем Суворово-Черкесске. Его воспитанники уже несколько лет занимаются садоводством вместе с преподавателями. Хоть и на расстоянии, они тоже помогли в благоустройстве мемориала. Ну а посадкой цветов у Братской могилы занялись активисты местного женсовета. Из белых и красных петуний они составили целую композицию в виде шахматного поля. Цветы эти не капризные. Чтобы они хорошо чувствовали себя все лето, достаточно регулярно поливать клумбы. Цветок петунья, он цветет все лето, если за ним правильно ухаживать, поливать. А такие цветы, они, вот, допустим, весной отцвели и все, а эти 4-5 месяцев до сентября. В скором времени специалисты проведут косметический ремонт мемориала. Кстати, работы по благоустройству подходят к концу и у памятника на старом кладбище поселка. В этой братской могиле захоронено более 20 солдат. Когда Юрий Федорович Поляков приезжал сюда к нам, вел личный прием граждан, обратился к нему председатель совета ветеранов с просьбой помочь отремонтировать именно фигуру солдата, потому что у нас специалистов нету таких, там своеобразная работа специфическая. Он пообещал помочь, и вот буквально в конце той недели, в пятницу, ребята закончили эти работы, все косметические, полностью его отремонтировали, то есть замазали все трещины, которые были, покрасили бронзовой краской, ну, он сейчас совсем другой вид приобрел. 9 мая есть 9 мая, и если даже каких-то общественных мероприятий не будет в этот день проходить, то все наши памятники, все наши места захоронения, они должны быть в полном порядке.